О чем Нет, вы говорили с Харьковской а, активной молодежью? Да, какой посыл, возможно, что-то хотели конкретно вот с ними обсудить? Какую-то информацию? А, ну, на самом деле, немножко разные вопросы. А, говорили мы на разных моментах. И мне, кстати, было очень приятно, что мы не ограничились там только работой парламентской ассамблеи, что людей волнуют, и понятно, их всех волнуют вопросы участию, но в том числе Конституции, вопросы образования, вопросы, которые происходят непосредственно в парламенте, и некоторые даже. Не, не говорят о том, ну то есть просят не рыбу, а просят удочку, да, то есть мы говорим уже о каком-то, наверное, более высшем все-таки уровне сознания, и это вселяет оптимизм, что у ну, молодежи есть вот именно такой подход, что они не ждут, что за них кто-то сделает, а ждут инструмент, чтобы сделать самим. Это, наверное, мой ключевой месседж а относительно того, что я хотела донести. Наверное, вот как раз вот этот момент, что мы, конечно, можем долго ждать, пока за нас сделает 5, 10, 50, 450 человек, но на самом деле очень много проблем, они решаются на базовом уровне. А на базовом уровне это каждый человек может справляться с, или пробовать справляться с этими проблемами, тогда процессы с двух сторон пойдут намного быстрее и намного эффективнее. Мне кажется, это достаточно. Да. Спасибо, Спасибо большое. Сейчас у нас да, сфотографируем. Да, по да, пообщаемся. Ага. Тоже хороший. Они живут хорошо. Потому... Какой у вас больше всего вопрос, когда затронули? Э, э, ой. Не, ну, для меня самый сложный вопрос был, конечно же, про коррупцию в освите. Я, я, честно, вообще не знаю, как с этим бороться. Для меня, если уже осветяны, э, да, то, то есть, ну, это, это, есть, еще медицина, там раньше удивляла, шокировала, но, наверное, привыкли, это у меня слит, вообще проблема с математикой, я даже не знаю, как, как с этим реально да, поборотиться. Все, мы можем быть свободными деятельности, деятельность вы все как бы раскрыли, что Да, абсолютно. Но вообще-то, ну, точнее, как абсолютно. Конечно, не абсолютно все, потому что там очень много вопросов, но они настолько специфические. Мне кажется, тем людям, которым это реально интересно, они и так могут вникнуть, да, без моих комментариев. А тем, кто хочет просто иметь общее понимание, ну, достаточно тех вопросов, которые были освещены. Потому что ну, парламентская ассамблея это, – это там надо жить и работать. Я когда туда приехала, я даже не могла себе представить, какое количество там есть разных тематик, разных инструментов, которые мы, к сожалению, на все наши предыдущие делегации вообще не использовали. Потому что парламентская демократия, она действительно работает, да. над ней я постоянно работает. Мне нужна рука 12 постоянных членов и 12 заместителей, э, ну, то есть люди, которые могут, если ты, например, можешь поехать, они вместо тебя едут 24 часа.